В Якутске продолжается ремонт дорог в рамках национального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Все ли идет по графику? В материале Юлии Великодной. Отставание в графике на 2 недели – глобальный срок для укладки дорожного полотна. Каждый час на кону. Недобросовестность подрядчиков может обернуться некачественным асфальтом. Поэтому организация, работающая на улице Петровского, прибегнула к помощи другой компании. Мы начали проводить претензионную работу с подрядчиком, на что подрядчик отреагировал усилением своих мощностей, заключение договоров с субподрядчиками. Работы по устройству асфальтобетона планируем завершить до наступления отрицательных температур. Работа на улице Свердлова оказалась глобальнее, чем планировалось. 2000 кубов грунта пришлось вывести и отсыпать скалой, прежде чем класть асфальт. Но несмотря на это, работы идут без отставания от графика. Если бы мы не произвели работы по замене слабого грунта, тогда бы после того, как мы устроили дорожную одежду, слой покрытия из асфальтобетона, были бы в процессе эксплуатации возникали бы просадки, пучины, сетки трещин. Работы по расширению кольцевой развязки Гемин на пересечении Сергеляхского шоссе с улицы Якова Потапова тоже идут по графику. Демонтирован прежний круг. Новый перекресток по площади будет сравним с круговым движением по Дзержинского окружное шоссе. Расширение потребовалось из-за увеличения потока машин в этом районе. Здесь очень большой поток машин. И здесь неоднократно были и аварии тут, потому что особенно когда не было светофора, здесь не работал. В общем-то, тут трудно было ездить, да. И такое принятие решения, это, я считаю, вполне обоснованным, правильным и нужным. Когда работа по укладке асфальта будет завершена, заказчик проверит не только количество слоев, но и высоту дорожного покрытия, его содержание и наклон. Именно от его правильности зависит, будут ли лужи во время дождя и как быстро вода сойдет с асфальта. Так как у нас односкатный профиль, вода будет не скапливаться на полотне, а по уклону, по продольному, по поперечному уклону скатываться в правую сторону, в сторону горканала. На данном участке лоток не требуется, так как у нас есть горканал. Есть куда воду сбросить. Лоток требуется там, где воду некуда отвести. Для этого устраивается лоток, чтобы добраться до пониженного места, до озера, куда можно эту воду сбросить. На все виды дорожных работ установлены гарантийные сроки. По верхнему слою покрытия 4-5 лет. В течение этого срока подрядчик должен устранять выявленные замечания и недостатки без дополнительного финансирования. В этом году в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» будет потрачено 1,5 миллиарда рублей. Юлия Великодная, Григорий Николаев, Якутск.